Мгм. Да, действительно. То есть, вот все эти варианты, они действительно уместны. То есть и бонусы, и подарки, и время, и качество, и сервис, и эксклюзивное какое-то предложение, и скидка. Это все может быть оффером. Но как заголовок придумать, как составить именно такой оффер, который будет выстреливать? Первый вариант. Есть несколько вариантов. Давайте сейчас вот кратко пройдемтесь по именно заголовку, по офферу. Как сгенерировать заголовки? Первое, что можно сделать, это задать вопросы там, почему, зачем, как. То есть вот любые вопросы, берете их и из них делаете офис. Каким образом? Ну вот, например, почему что-то сделало то-то? Ну, какие-то варианты, какие вы еще можете предложить, тоже дописываем сюда же. Ну, второй вариант, это, конечно же, давим на боль. Вам не надоело, дальше там описываете, что человеку может не надоесть. Вас не достало, или же, например, сколько можно терпеть, и дальше продолжается. Или же вам не дают спокойно спать по ночам, и дальше там что-то придумывается дальнейшее. Дальше третий вариант генерирования заголовков – это использование цифр. То есть, например, 7 способов забыть о таких там проблемах. То есть 7 способов, например, забыть о лишнем весе. Если ваш продукт, ваши услуги связаны с данным направлением. Далее, четвертый вариант – это истории.